Девчонки, я вышла на связь вот с такими огромными своими счастливыми глазами. Хочу поделиться с вами, что у меня стало получше. Просто, я не знаю, дай бог здоровья этому доктору, который мне выписал препарат, по-моему, называется Беродуал и физраствор. И сам ингалятор я заказала на Валберсе. Я подышала 10 минут, и мне стало легче. Прям кашель стал значительно, прям такой легкий кашель. Не как вот я прям с ума сходила от как у меня бил кашель в грудь без перестановки. Я думаю, что завтра мне будет еще лучше. Поделюсь с вами. Но я прям рада вообще. Я хоть на улицу вышла. Я даже вечерами перестала гулять, потому что я не могла, задыхалась, короче. Представляете? Терапевт в поликлинике. Мужчина. Просто красавчик. Дай бог мне здоровья.